Мы не ели, мы не пили, бабу снежную лепили. Снег февральский, слабый-слабый, мялся под рукой, но хотя для снежной бабы нужен нам такой. Нам работать было жарко, будто нет зимы, будто взял февраль и марта теплый день взаймы. Улыбаясь, как живая, в парке, в тишине, стала баба снеговая в белом зипуне. Но темнеет, вот досада, гаснет свет зари. По домам ребятам надо, что ни говори. Вдруг нахмурилась Наталка. Ей всего лет 5. Говорит мне, бабу жалко, что ей тут стоять. Скоро стихнет звон трамвая и взойдет луна. Будет баба снеговая здесь стоять одна? Мы столпились возле бабы. Думали, как быть. Нам подружку ей хотя бы нужно раздобыть. Мы не ели, мы не пили, бабу новую лепили. Скоро стихнет звон трамвая и взойдет луна. Будет баба снеговая здесь стоять не одна.